Доброго времени суток всем гаражным ремонтникам. Вот решил поделиться, не знаю, как вообще, кто может меня осудит, закидает тапками. Решил притереть постель распредвала Бугеля. Значит, обнаружил такую вещь, что очень серьезный был люфт. Именно вот такой вот продольный прям. Значит, что я сделал? Я вот эти бугеля, я их сточил вот здесь вот наждачкой. Вот так вот. Постепенно так. Предварительно все время примеряем. До тех пор, чтобы чуть-чуть подклинивало. Чуть-чуть подклинивало. Затем я изготовил пасту. Полировальную, скажем так. Я не стал использовать пасту для притирки клапанов. Она слишком очень там грубый абразив, скорее всего. Это паста Гоя с обыкновенной там, или с литолом. Значит, что я сделал? Вот так вот их все установил, все их промазал, все. Я уже просто показываю на одном отдельном примере, а все остальные уже промазаны, уже все чуть-чуть поджаты. Значит, естественно, поджимаем, чуть-чуть поджимаем. Вот. Вот. Дальше я столкнулся с такой проблемой. Как же мне их притереть? Ну как? Что такое? Вот. Решил проблему кардинально. Беру ремень. Затягиваю. Сначала так крутил, но это скорость не та. Это нижний вал, который на коленчатом валу. Берем. Вот так вот я, да. Потом вот так вот я ставлю. И вот таким вот образом балансируем. Потихонечку, чтобы не соскользнуло. И все. Покажи на коленвал. А вот он потихонечку так вот притирается. Можно скорость увеличивать по мере притирания. И вот так постепенно, я думаю, я притру. И оно будет как раз именно тот зазор необходимый. Я не знаю точно, сейчас не буду. Это знают мотористы. Я чисто такой гаражный мастер-ломастер. И вот так потихонечку притираем. И потихонечку бугеля поджимаю, когда уже более-менее стал свободно крутиться. Вот он уже стал более свободно крутиться. Чуть-чуть поджимаю их так. Буквально чуть-чуть. Постепенно, я думаю, все будет. Выйду в размер рабочий. Это, в принципе, можно назвать смело, в принципе, даже ремонтом. Мне так кажется. Ну, я не буду, конечно, забегать вперед. Посмотрим дальше. Может, кому пригодится. Так что всем, как говорится, добра. Всего доброго.